Норпорушення ми за виберемо. Ні, а, ні, так, ні, просто якось неправильно виходить. Ви спочатку ставите паркал, а потім ви приходите конфлікт з громадою вирішувати. Спочатку треба зустрітися. От ви кажете, покажіть норми закону, що ми порушили. Звичайно, зараз немає. Я мужчина тут доставити. Он дает основания. Он дает основания. знает, Кашануны, у вас должность был на бодивнесто в в шестом Хорошо, давайте сделаем так. Подождите. В Если мы нарушили закон, давайте встретимся там в понедельник с вашей рабочей группой. Представим все документы, сверимся. Зараз громада не будет чекать, она ее зараз внесе. Ну милиция при этом... истории. Да будь ласка. Можете зараз выкликать милицию. Вызывайте милицию,

Гражданская территория, чтобы посторонние не были на территории стройки. Чтобы никто не мог попасть вас на в своем дворе я стал посторонним. На мою машину сбросили ригель. Есть у вас нет этого, я объясняю. Ваши представители развернули сказали, жалуйся куда хочешь. Милиция, прокуратуру у меня все будет. так. Вы хотите, я хочу? сомневаюсь, что кто-то из строителей может что сказать. Ваш главный инженер сказал. Послушайте. Насчет этих Главный инженер Он не строитель. Если вы хотите что-то доказать, вы можете доказать или обратиться к нам. Конечно, я могу. Да. Просто вы бросайте да. на пол. Да. Меня зовут А, я а такой... если я а с ребенком я... гуляю на площадке, она а кран летит, на голову опускает это знаем, арматуру. И соседние дерево под которым да. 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 не Ваш представитель, на какой, сказал, Боже, представитель, <связать> вашу, на какой это... вопрос мне Четыре человека это... задал вопрос, на какой <связать> вопрос Ответи Ответи от из... забора, от У вас А там? Ребята, между забор стоит. сейчас. Забор сейчас стоит как оградитель просто, чтобы посторонние люди не Покажите, здесь, здесь сейчас стрела. Это она... Есть сейчас стрела. Есть сейчас стрела. Я не знаю. Есть сейчас стрела. О чем, о чем, о чем сейчас мы говорим? Есть сейчас стрела? Есть сейчас стрела? Вот если нет, аж на кого вопрос мне отвечать? Когда будет стрела? Когда солнце зайдет? О чем говорить? Будет, будет стрела? Будет вопрос. А что ты за дураков держишь или что? Будет так будет. будет. Не будет. будет. Не будет и все. Хорошо. И забора не будет. И все. Мы сейчас собираемся. Сносим забор и все. И на этом оканчивается. тогда да, да, будет. Хорошо. Не обращайтесь в суд на нас. Это Нет, это вы обращаетесь. Что-то мы поломали забор. Во-первых, вы будете решили. обращаться в суд. Вы судьбы для того, чтобы обсуждать. Мы. Мы. Сейчас никто ничего не строит. Правильно, мы сейчас ломаем и будем обсуждать. Сносим забор и обсуждаем. Не нравится обсуждать, подавайте. Это построим забор или нет? Временный забор стоит. Убирайте его. Они Убирайте его. Убирайте его. Он, он, не мешает. Он не мешает жить. Это был не временный забор, это была бы конструкция, не Убирайте. Он не мешает жить. Каким образом? Вот таким. Мне надо идти. Давайте и все. Так, забор не есть. мешает. Вот и обращаетесь. Это вы обращаетесь? Нет, это вы будете обращаться. Вы бросаете мне на голову тяжелые предметы, а я в суд должен идти? Вы хотите убить моего ребенка, а я должен идти в суд? Да я лучше разнесу нафиг этот забор, чтобы мой ребенок ходил спокойно в школу. Мы не дадим вам здесь строить, это наша придомовая территория, мы за нее платим, это наша частная собственность. Вы Все. нарушаете, вы бросаете на голову мусор. Дальше Давайте что? Давайте накажем тех, кто бросил кому -то. Давайте накажем. Ваша фирма Геос бросила. Скажите, когда это было? Фирма Геос. Вчера, позавчера, поза, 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 ежедневно с верхних этажей бросают мусор, который лежит в соседнем доме, дом номер 8. Пройдите на детскую площадку. Что вы девагогией занимаетесь?